Не свисти, а то денег не будет. Все знают эту русскую примету, на которую нашему Кареле абсолютно по-свистеть. Он свистит, как настоящий соловей-разбойник, только вместо золота ворует наши сердца. К свисту в народе вообще отношение отрицательное. Мол, это занятие для бездельников, с чем я не могу согласиться. Нашему Кареле всегда есть чем заняться. Сначала он грызет провода, затем пародирует свистуль, соревнуясь с ним в мастерстве. Победив свистульку, показывает свои навыки коту, затем сбрасывает колечки и поет им свои любовные песни. После небольшого перерыва на подкрепление устраивает неравноправную борьбу с огурцом, а в конце обязательно репетирует сигнализацию. В любом случае, если денег из-за Карелы у нас не будет, мы знаем, как это остановить.